Вообще быть в моде я решила еще с детства. Я в 11 лет захотела стать дизайнером. Мне очень нравилась красивая модная одежда. Бабушка возглавляла сеть ателье в советское время в Минске. У отца было швейное производство, поэтому я, можно сказать, с ранних лет была в моде. Поэтому я в 15 лет поступила в колледж на модельера-конструктора, закончила колледж, переехала в Москву, здесь училась в нескольких заведениях, и, по-моему, мне был 20 или 21 год, когда я уже выпустила несколько студенческих коллекций, они выигрывали на конкурсах, и мне поступило предложение сделать показ в Екатеринбурге на неделе моды. Я сразу сделала коммерческий классный продукт в среднем сегменте. Тогда был либо люкс, либо масс-маркет. И мне было интересно сделать не коллекцию, а какой-то уже цельный продукт. Но мне всегда было интересно сделать какой-то концепт, который был бы и экономически выгоден, и клиентоориентирован, и закрывал какие-то потребности, и как в целом по эстетике мне тоже бы нравился. В 2013-2014 году захотелось поменять стратегию, и уровень производства у нас вырос, уровень коллекций, специалисты, которые пришли в компанию работать, и стали давать заявки в магазины, которые, например, продавали вторые линии люксовых брендов. Тогда мы стали выпускать, и тренд на пальто в целом пошел, а классных пальто вообще не было, поэтому как-то так все происходило. Мы искали, просто находили по знакомым, мы искали в интернете, фабрики, поставщики ткани, с которыми мы работали, мы спрашивали о них, может быть, они знают какие-то фабрики, которые могут нам что-то отшивать. Опять же, учитывая, что у нас были еще 2014 год не очень большие тиражи, и все фабрики хотели работать, а нам хотелось работать с высокотехнологичными фабриками, чтобы делать то качество, которое нам нужно. Последние годы фабрики, наоборот, гоняются за нашими заказами, хотя у нас достаточно сложные технологии, у нас сложный пошив, у нас, правда, высочайшее качество. Обучать технологиям, нашим технологам приходилось разрабатывать технологии именно под то оборудование, которое есть на фабриках, поэтому мы прям сделали прорыв, я считаю, в индустрии в этом сегменте. Ткани мы преимущественно закупаем в Европе, это Португалия, Франция, Германия, Италия, Турция. Немного закупаем в азиатских странах, например, хлопок можем взять в Китае, но, как правило, у нас все европейское, все ткани из Европы. Это связано с тем, что, во-первых, нам удалось найти фабрики по сочетанию цена-качество, которые бы нас устроили. Европейские фабрики, они предоставляют самые яркие, свежие тренды, а наши ткани, у нас есть базовые классические ткани, но есть какие-то модные яркие клетки, либо какие-то фактуры, и просто азиатские фабрики не успевают по трендам, в Европе появляется все равно это раньше. Одна из трудностей была заявить о себе, потому что на тот момент, 5-10 лет назад, аудитория еще не привыкла к тому, что российский бренд — это классно, что в России могут шить хорошую одежду с хорошим качеством, хорошего дизайна. Все любили покупать заграничные бренды, естественно, европейские, американские, японские, а на русских дизайнеров никто не обращал внимания, только на подиумных, которые продвигались среди светской публики и так далее. А такие марки классные, модные, их в принципе не было и не признавали. Поэтому мы были первопроходцами в этом сегменте, и мы получили, конечно, самые большие шишки, и мы прям пробивали эту стену. Было очень сложно общаться с медиа, с глянцем, но находились редакторы, которые нас круто оценивали, находились инфлюенсеры, селебрити, которые говорили: боже, какие крутые вещи. Да, конечно, я это надену, и они носили, выкладывали в Инстаграм, либо просто рассказывали. До Инстаграма распространение было через медиа, например, статьи в глянце, либо статьи в каких-то онлайн-изданиях. Стилисты брали вещи на съемку, это было очень круто, если твоя вещь появилась где-то в журнале, либо в раскладке, и тогда это хорошо работало. Конечно, потом уже после появления Инстаграма все правила изменились. Нам удалось поймать эту волну, но мы как-то нащупали нишу, что нужно делать в Инстаграме, какой контент, какое продвижение, с какими инфлюенсерами работать. И, в общем-то, неплохо это
сделали. Ну, естественно, первый канал — это не секрет, тот же Инстаграм. Потом второй канал — это e-mail рассылки, наша клиентская база и грамотная работа с клиентской базой. Это клиентские дни, персонализированные рассылки, специальные предложения. Следующий канал — это так или иначе работа с инфлюенсерами, потому что, окей, когда есть большая база подписчиков, это уже хорошо, можно работать с этой аудиторией, но сейчас алгоритмы Инстаграма работают по-другому. Недостаточно только в своем Инстаграме показывать контент, ты обязательно должен с инфлюенсерами взаимодействовать. И это не только вещи им отправлять, но и придумывать разнообразные инфоповоды, взаимодействие, что-то интересное, какие-то коллаборации. Вот, это достаточно большая работа и чуть ли не основная, которой я занималась на последние несколько лет. Еще, естественно, канал продвижения — это платная реклама таргетированная в том же Инстаграм, на других площадках. Безусловно, выход публикации в медиа и глянце влияет имиджево, и про это не нужно забывать, потому что одна из стратегий, естественно, отстраиваться от образа Инстаграм-бренда. Их очень много, они все похожи один на другой. Поэтому, конечно, статьи какие-то интересные в профессиональных изданиях, в онлайне, офлайне обязательны. Но еще как один из каналов продвижения — это, в принципе, открытие магазинов и развитие ритейла. Не все люди сидят в Инстаграм, не все люди читают какие-то модные издания, но любят прийти в торговый центр, посмотреть, какие есть бренды, кто какие коллекции выпускает, и таким образом у нас очень сильно расширилась в том числе база клиентов. Но самая интересная статистика в том, что те города, где у нас появляются магазины, там растет доля онлайна, как это ни странно, хотя люди, по идее, должны приходить в магазин, но происходит, что они приходят, что-то примеряют, возможно, не хотят приезжать второй раз, заказывают в онлайне, либо нету размеров. Поэтому, как ни странно, там, где присутствует офлайн-магазин, растут и онлайн-продажи тоже. Основной дефицит — это, конечно, в отдел дизайна и производства. Дизайнеров найти очень сложно, очень много, на самом деле, желающих, но я вижу здесь проблему в образовании, когда молодые ребята приходят в университеты, в современные учебные заведения, чтобы учиться на дизайнера. Очень часто воспитывают в них скорее художника, нежели профессионала, который думает про потребности клиента, про то, как должна сидеть на нем одежда, что она должна его украшать. То есть учат почему-то самовыражению, а не созданию действительно продукта, нужного для людей. Это одна из самых важных проблем, насколько я вижу, то есть в нашем образовании, в нашем подходе нашего обучения. Также все остальные кадры в производственном отделе подбираются достаточно сложно. Мне кажется, это связано с тем, что, в принципе, идти в швейную отрасль, быть экспертом в швейной промышленности какое-то время назад было не престижно. Люди не понимали, зачем туда идти, потому что фэшн-компаний мало, есть другие зоны. То, что, в принципе, сейчас Россия не является производственным государством, является, как правило, мы все импортируем и продаем, поэтому многие люди шли в продажи, в какие-то такие специальности. Надеюсь, в ближайшее время это поменяется, потому что действительно очень большой запрос на кадры в швейной промышленности. Это технологи, конструкторы, специалисты, руководители в этой отрасли. И я думаю, что так как сейчас уровень фэшн-брендов, фэшн-бизнеса в России растет, то люди начнут тоже обращать на это внимание, идти в эту профессию. И я призываю всех. На модном рынке России существует несколько проблем. Это, конечно, проблема кадров от дизайнеров до специалистов швейной промышленности, до специалистов в продажах. Это мерчендайзеры, стилисты. Также большая проблема сырьевая, невероятная, потому что ткани не производятся, фурнитура не производится.
и хотел заказывать все за границей. Это, естественно, и дорогой ввоз на территорию России, долгие сроки, поэтому, в общем, с сырьем большие проблемы. Хотелось бы, чтобы фабрики, которые существуют, которые производят ткани, выпускали ткани более модные, более ткани, которые бы конкурировали с европейскими тканями. Хотелось бы, чтобы производство по фурнитуре, которые выпускают пуговицы, молнии, тоже соответствовали уровню. В целом, поддержка, связанная с увеличением продаж, я не знаю, это, возможно, налоговые послабления, либо создание какого-то места, где продавались бы российские марки с поддержкой в виде бесплатной аренды и так далее. То есть любое стимулирование продаж российского продукта, она будет автоматически стимулировать создание рабочих мест и развитие индустрии. Компании таким образом будут расширяться, набирать специалистов. В общем, нужно запустить целую цепочку мероприятий, чтобы раскачать фэшн-индустрию. Создание какой-то организации, которая бы объединила в себе и учебные заведения, и производство, и комиссию, которая бы занималась исследованием проблем фэшн-рынка, чтобы затем предлагать на правительственном уровне реформы, изменения и продвигать интересы российской фэшн-индустрии.